Меня как-то просили показать, как я делаю ручки в корпусах. Вот мой станок, на нем поставлена такая приблуда, сделанная элементарно из куска ДСП от мебели. Стоят 3 фрезы пазовые, 8-ки, но без промежуточных колец и с чередовкой зубьев, как на кукурузе. Я думаю, столяра знают, что такое кукуруза. Вот. Я покажу, как это все происходит в реале. Вот заготовки боковые стенки. Так, давай, держи.